Итак, друзья, всем привет! Долгое время у нас не было никаких видосов именно про енота, именно про дрифт тему, про дрифт нашего дизельного корча. Но этому есть все логическое объяснение. Сейчас предлагаю вам посмотреть некий видеоматериал, что происходило в принципе по последовательности с енотом. Как это все получилось. И в принципе, я думаю, все прекрасно помнят, на видео было хорошо слышно отчетливый звук, стук, скажем так. Это, скажем так, такой небольшой спойлер, но дальше в видео, я думаю, вы поймете, что да почему. Сейчас я еду на мойку, еду на доноре. Надо помыть машинку, потому что мне не нравится ездить на грязной. Вы пока смотрите, приятного просмотра. А дальше все я объясню. Погнали. Так. Ведутся работы. Снята башка. По цилиндрам более-менее хорошо, но есть на двух цилиндрах небольшие такие задирчики, царапины. О, вот видно. Теперь нужно снимать блок, потому что проблема не была выявлена. Все печально. И, возможно, проблема с поршнем. Вот. Не надо, наверное, снимать. Ты что, проститутка, чтобы тебя снимали? Так, тише. Так, движуха продолжается. Разбираем моторчик. Не тащись. Не надо смеяться. Долгими зимними вечерами. Да, долгими зимними. Еще торпеду надо будет снимать. Уже оголено, проводка отставлена, стартер, выхлоп, все готово. Будем сейчас снимать. Так, мотор снят, скидываем поддон. Это все на земле, попрошу заметить. Машина не на яме, нету ямы. Ой. Так, вот такие вот уже руки. Ну, показывай, что у нас по поршням. Да ничего. Хорошего ничего. Это у нас 6-й. Выгребала она. Тут непонятная вот рисочка, похожа на литье, а в то же время похожа на трещину. Фокусируйся, вот она. Короче, это посмотрим под эндоскопом, но все равно поршневую придется менять. Следующий, это у нас какой? 3. Это 3-й, уверен? Ну, 4-й же у нас еще не есть. Хорошо. 3-й. Прям красивый, я не знаю. Ой. 4-й классный. Да. Это у нас 1-й. Пожеванный. Весь полностью. Странно. Чё был стучок? Где будет? Это у нас 4-й. Вон 3-й и 4-й все там лежит. Здесь все хорошо. Прекрасная маркиза. Да. Ну, как бы, как-то все вот так-то. Нет. Люфта вроде бы нема, да? На пальцах. Что-то такое. Ой, как-то так.
И в поддоне наблюдается, не будет видно на камеру. Перламутр. Да, но просматривается такой легкий перламутр, только не пуговицы. Лучше бы тут лежали пуговицы перламутровые, а не такая хрень. Задирчики, ой, задирчики. Все печально. Ну чё, братва, поздравьте меня. Короче, приобретен новенький автомобиль. Но не совсем он-то и новый, как бы. Но все равно тачка просто огонь, просто бомба. Это у нас 210-й старикан на 3.0. На 3.0 дизель, братва. Да, как вы видели уже, предыдущие кадры были сняты довольно-таки уже давно. Моему мотору 3.20 Ti пришел гомункул в гости, поэтому ему пришла кака-бяка. На данный момент было принято решение перейти на дизель TDI. Братцы, это такой зверь. Это просто кайф. Я еду, машинка, первое впечатление тихоход, но это так прикольно, это так классно. Это вот этот звук старого дизеля, это волшебное ощущение, братва. Вот сейчас еду, это первые минуты, когда я его забрал. Долгое время вели переговоры, как бы он не на нашей регистрации, понятное дело, для донора это слишком кошерно было бы, не на нашей регистрации, поэтому мы пока ездим на нем, пробуем, что он может, что он умеет, а потом будем смотреть, что нам нужно делать. Так что, друзья, сейчас вечер точнее, на улице темно, а мне солнце светит в глаза. Итак, друзья, в принципе, после покупки автомобиля выявились некоторые проблемы. Именно коробка после 2 дней эксплуатации стала в аварию. Перед тем, как было заявлено, но это в принципе очень было похоже на правду, то что машина простояла год без движений, в принципе, вообще. Были моменты через 2 дня по коробке автомат. Она ехала, бывало пиналась, в итоге становилась в аварию, и пока ты на старухе ее не сбросишь ошибку, ничего не происходило. Пришлось поковыряться компьютерщикам. В итоге выявлено было то, что плате гидроблока коробки нехорошо. В принципе, ремонтировать их, ну, я не знаю, кто их даже ремонтирует, это не целесообразно в априори. В основном их просто-напросто меняют. Это как заменная деталь. И в Мерседесах в этих коробках, если я не ошибаюсь, 722.6, в этих коробках это нормальная такая присутствующая болезнь ихняя. Но учитывая то, что мы в любом случае будем на этот мотор ставить механику,
нужно было еще поездить какое-то время на данном автомобиле. Понять, что да как, даже вплоть до того, что делать все переделки здесь на месте, чтобы уже готовое засыпать в енота. Поэтому купил я масло, фильтра и, конечно же, плату. Так что смотрим. Так, будем менять масло на доноре в коробке. Не знаю, поможет ли это. Вот разъем коробки. Тут у нас фильтр с... Сейчас откроем. С прокладочкой должна быть. Здесь уже есть. Типа Феби. Фильтр, прокладка и масло. Ну и мозги гидроблока едут в пути. Ну что, друзья, донор выехал, все нормально, вроде бы пока тут-тут-ху. Коробка переключается, было поменяно масло, фильтра, точнее фильтр, прокладка поддона, и самое главное, что было поменяно, это плата гидроблока в коробке. В принципе, там ничего такого интересного нету, чтобы показывать, но сама суть, пока что машинка едет, и это очень радует. Это очень радует. Сейчас тестируем, едем домой. Итак, друзья, помыл я машину, и можно подвести, в принципе, итоги, что мы имеем по факту. На данный момент на нашем доноре коробка работает исправно. Но в этом всем есть другой негативный момент, который не показал себя изначально, а показал уже после этого всего, после именно покупки. А именно жесткое троение мотора на нейтралке, на холостых. Добавляешь немножко газу, мотор работает ровно. Точно так же, если ставишь на передачу, то есть на драйв или на реверс, мотор работает ровно. На данный момент нужно с этим разобраться. Это раз. Во-вторых, по поводу енота и мотора енота. Как, я думаю, было ясно в материале, в видеоматериале, что мотору по большому счету вафли. Он просто-напросто отжил свое, хотя что меня больше всего поразило и убило, и натолкнуло меня на следующие вещи, я их про это скажу попозже. То, что он стучал, поршня вышли с размера давным-давно, но он не жрал масло. Он ехал, и он не жрал масло, что меня больше всего просто убило наповал. Посему могу сказать такую вещь. У меня в планах реанимировать этот же мотор без больших вложений, потому что в планах все равно мы будем втыкивать туда, я настроен вставлять туда 3.0 TDI. Но для того, чтобы я со спокойной душой мог поставить донора на
доработки, обработки и все остальные манипуляции, которые нужно будет с ним провести. То есть инсталляция коробки, механики и всего остального, нужна какая-то разгоночная машина. А это будет именно енот, именно на своем моторе. Единственное, что мы сделаем, это я планирую. А я не буду говорить, что я хочу сделать. Вы это увидите в следующем видео. Я надеюсь, что уже что-то будет ясно, что с мотором енота. Так что, я думаю, будет очень интересно.